Если сразу после покупки Lada Granta вы обнаружили проблемы с генератором, гул, шум или вой, то скорее всего причина в его подшипнике. Это уже известная болезнь Lada Granta, поэтому АвтоВАЗ меняет генератор по гарантии. Давайте разберемся, в чем причина быстрого выхода из строя генератора и как с ней бороться. По многочисленным отзывам владельца Lada Granta выяснилось, что натяжение ремня генератора на автомобилях Lada Granta не соответствует норме, то есть ремень генератора перетянут. Кстати, по норме при натяжении усилие должно быть 100 ньютонов или 10 кг силы. Прогиб ремня должен составлять 8-12 мм. Кто хотя бы немного разбирается в машинах, знает, что регулировка натяжителя ремня является важным моментом. Именно по этой причине и выходит из строя генератор. Таким образом, проблема генератора Lada Granta в том, что автомобили Lada Granta с 8-клапанным двигателем ВАЗ-11-18-3, ВАЗ-21-16-6 и ВАЗ-11-18-6 не предусмотрена натяжка ремня генератора, но решить эту проблему можно, причем по-разному. Первое. Можно заменить генератор Kotec на Bosch. С 24 июля все автомобили Granta стали комплектоваться новым генератором Bosch 2170-370-1010-13 или обозначение его F30BLO 652 мощностью 110 А. Этот генератор имеет увеличенную по сравнению с генератором 2170-370-1010 токоотдачу, особенно на холостых оборотах 55-60 А при 800 оборотах в минуту коленчатого вала. Другое его преимущество – повышенная надежность. Второе. Можно заменить подшипник генератора. Чтобы не прибегать к замене генератора в сборе, можно поменять лишь подшипник. Но в этом случае следует помнить о гарантии автосалона, которой можно лишиться. Третье. Можно заменить болт генератора на болт меньшего диаметра. Смысл доработки прост. Открутите верхний болт крепления генератора и установить на его место более тонкий. Это позволит немного уменьшить натяжение ремня, а чтобы не потерять гарантию, перед поездкой в салон верните все на место. Четвертое. Заменить кронштейн генератора Lada Granta на кронштейн от Калины. Кронштейн Lada Kalina имеет в своем составе натяжной ролик, что позволяет производить натяжку ремня генератора, тем самым влияя на срок службы ремня и подшипник генератора Granta. На гарантии установлен кронштейн с номером 2190 без отверстия под натяжитель и ролик натяжителя, поэтому его надо открутить и вместо него установить. Кронштейн 11-18-10 41 034 Lada Kalina, ролик натяжителя, кронштейн натяжителя, втулки и ремень от 11-18. Стоимость вопроса 1700 рублей. Для этого снимаем генератор Granta, демонтируем старый кронштейн, устанавливаем кронштейн Kalina, его крепление аналогичны, и затем сам генератор. Производим натяжку ремня генератора по норме. Такой доработкой кронштейна генератора мы теряем гарантию, но в последнее время говорят, что вместе с заменой генератора по гарантии ставят еще и натяжитель. Но первое, что надо будет сделать, это обратиться к официалам и поменять по гарантии, а потом уже делать все перечисленные способы, если вас не смущает гарантия.